12 вересня 2007 року, спираючись на резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 27 березня 2014 року Територіальну цілісність України, приймаючи до уваги реальну загрозу оголошення Російською Федерацією, де факто контролюючи територію Крима, заборони на діяльність Хролтаю кримська народу, а також меджису кримцатарського народу і його членів. Відповідно до пунктів 2, 3, 6, 7 регламенту Хрултаю Кримсько-Татарського народу, пунктів 1, 1, 2, 1, 2, 2 положення про Меджвліз Кримсько-Татарського народу, Меджвліз Кримсько-Татарського народу вирішив, я ще раз вам нагадую, це рішення від 19 лютого 2016 року. Пункт перший. В случае возникновения непреодолимых препятствий, для свободной деятельности на территории Крыма, Хурултая, крымско-татарского народа и его делегатов, Меджлиса крымско-татарского народа и его членов, иных органов, избираемых Хурултаем крымско-татарского народа, уполномочить председателя Меджлиса крымско-татарского народа вести чрезвычайный режим деятельности. Делегатов Хурултая крымско-татарского народа, Меджлиса крымско-татарского народа и его членов, иных органов избираемых Курултаем Крым татарского народа, местных и региональных межлицев. Пункт 2. В связи с невозможностью проведения на территории Крыма де-факто контролируемой Российской Федерацией демократических, открытых и свободных беспостороннего постороннего вмешательства выборов местных органов национального самоуправления, полномочия всех местных и региональных межлисов остаются в силе до специального решения медлиса крымстарского народа об их прекращении и новых выборах. Пункт следующий. Установить, что любые действия, предпринятые с целью проведения очередных, внеочередных сессий Рултая Крымстарского народа или его распуска, равно как проведение внеочередных выборов делегатов Хрултая, членов Меджлиса, иных органов национального самоуправления крымско-татарского народа в условиях временной оккупации Крыма, в обход или в нарушении существующих норм регламента Хрултая Крымско-Татарского народа, положение о Меджлисе Крымско-Татарского народа, положение о выборах делегатов Хрултая Крымско-Татарского народа, положение местных органов национального самоуправления крым народа являются нелегитимными. За это решение проголосовало 23 члена Меджлису Крымско-Татарского народа.